Меня зовут Ридзель Светлана. Я занимаюсь психотерапией и онлайн-терапией. Практику веду с 2013 года. Как ты попала в профессию? У меня есть короткий ответ и ответ подлиннее. Короткий в том, что, как и многие из нас, попали на личном интересе, на интересе к себе, как я устроена, как мне перестать чувствовать боль, как мне взаимодействовать с людьми. История по длине, она связана с интересным моментом, потому что наша профессия, психотерапия, это прежде всего вербальная профессия. А я попала с другой стороны, я моя первая программа, в которой я была как клиент и затем как студент, это танцевально-двигательная терапия. Я как раз э, попала через танец, движение, как можно выразить свою эмоцию через движение. Но в какой-то момент я все равно поняла, мне нужно об этом поговорить. И, соответственно, я сперва пошла на личную терапию, потом в первую обучающую программу, в вторую обучающую программу. Так я и здесь. В каком направлении ты работаешь? Расскажи простыми словами. Я думаю, что его можно назвать интегративным, потому что я искренне верю, что терапевт в нашей профессии работает всем собой. Всем тем опытом, который он прожил и отрефлексировал, всеми теми инструментами, которые он во время своего обучения приобрел, и ну и, естественно, рефлексия практики, в которой он работает. Но, несмотря на то, что я изучала несколько подходов, значительную часть э, инструментария, с помощью которого я сейчас работаю, это когнитивно-поведенческая терапия. Эта терапия привлекает меня тем, что она очень практично и эмпирично. То есть мало того, что она очень открыта для интеграции всех новых исследований, которые сейчас активно про проходят во всем мире, она еще очень практична в плане реальной жизни клиента. А все то, что мы предлагаем клиенту, клиент может пойти и попробовать, как это проверить, получить новый опыт. Второе, чем она мне важна, это тем, что... Кроме исследования и принятия себя, человек получает новые инструменты для изменения своей жизни. Он не только, как это у меня устроено, но что я могу с этим делать, как я могу поменять свои мысли, как я могу поменять свое поведение. С какими темами ты хорошо работаешь? Наверное, с всеми теми кризисами и трудностями, которые встречает человек во время своей жизни. Это могут быть как и состояния... Депрессивное состояние, тревожное состояние, когда человек хочет поменять профессию, либо уехать в другую страну, либо его близкий человек заболел тяжелой болезнью, либо умер. Это все те кризисы, к которым человеку сложно справляться. Я с ними работаю, и за мной ко мне за этим идут. И второе направление, которым много работаю, это отношения. Это отношения как мужско-женские, так и с ЛГБТ-клиентами. Это отношения внутри рабочего коллектива. Это отношения человека с собой и миром. Вообще я могу сказать, что, наверное... Я очень много работаю с двумя силами в человеке. Одна это его ресурс, его сила, а вторая это его уязвимость. И именно как бы это, эти два потока позволяют э, создавать ту жизнь, которая интересна для человека и которая воспринимается как плодотворная. Что для тебя психотерапия? А психотерапия для меня это прежде всего помощь а человеку жить его жизнь интересной и плодотворной. Это человек, который всегда на твоей стороне. Ты можешь прийти к нему с тяжелыми переживаниями, сложностями и получить поддержку и помощь. Под какой саундтрек я бы закончила фильм о себе? Леонард Каэн «In My Secret Life». And I miss you so much. still making love in my secret life